Здравствуйте, уважаемые члены жюри. Меня зовут Плониш Ян, я учащийся 6 класса и представляю вам мой проект «Лазерная сигнализация». В проекте использовались такие детали, как плата ESP32, используется для управления всем содержимым лазерной сигнализации. Bluetooth-модуль используется для получения данных о сети Wi-Fi с телефона пользователя. Лазерный модуль создает луч, при прерывании которого будет срабатывать лазерная сигнализация. Фоторезистор измеряет значение освещенности и отправляет его на плату. При прерывании лазера данное значение будет изменяться. Таким образом, плата будет понимать то, что луч прерван. Резистор на 10 кОм используется для стабильной работы фоторезистора. Зуммер используется в качестве пищалки, которая активируется при срабатывании лазерной сигнализации. Корпус был спроектирован в программе 1.2.3 Design и распечатан на 3D принтере. Далее я запрограммировал плату ESP32 с помощью среды разработки Arduino IDE. После этого я скомпоновал детали в корпус, зафиксировал их и спаял нужные контакты. Вот что у нас получилось. В одном корпусе у нас находится плата ESP32, которая управляет всеми остальными деталями. Слева от нее расположен Bluetooth модуль, который используется для связи с телефоном пользователя, а именно для получения имени сети Wi-Fi. Сверху расположен фоторезистор, на который будет светить лазер. При прерывании луча значение, которое поступает с него на плату, будет изменяться. Далее недалеко от него расположен резистор на 10 кОм, который используется для стабильной работы фоторезистора. И, наконец, справа расположен зуммер, который используется в качестве пищалки и включается при срабатывании сигнализации. Теперь рассмотрим второй корпус. Здесь у нас всего два элемента, а именно снизу разъем питания и сверху сам лазер. Запустим Telegram-бота для управления сигнализацией. Нам предлагают авторизироваться, а также выдает меню команд. Если мы попытаемся включить сигнализацию или же выключить ее, то нам напишет то, что для управления сигнализацией нужно войти. Что ж, сделаем это с помощью команды логин. Нам предлагают ввести номер устройства. Для примера я выбрал 10. Введем неправильный номер, допустим 5. Нам пишет то, что номер введен неверно. Теперь введем 10. Вы успешно авторизовались. Теперь мы можем управлять сигнализацией. Включим ее. Нам присылают уведомление о том, что сигнализация включена. Или выключим. Сигнализация выключена. Теперь проверим само срабатывание сигнализации. Спасибо за внимание.